Всем привет, с вами GameVect. Сегодня я продолжаю играть на карте Кунха Исланд. И это была последняя серия, потому что в принципе, я не понимаю, что-то надо делать. Тупо выживать, как в обычном Майнкрафте, в одиночке просто. Можно даже за карту не считать, там просто декорации построены. Готовые домики и куча глины в одном месте было, и все. Ну и одна шахта, и все, в принципе. Так что я тут ее уже чуть-чуть проносил. Клочья. Вообще. Мой дом в первую очередь. Так, а вещи там хотя бы остались? Наверное, нет. Ну, в принципе, пофиг на вещи. Потому что... Ну, просто пофиг. Все равно я уже не буду тут играть. Ну ладно, всем спасибо за просмотр. Это была карта Кунха Исланд. Последняя серия. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте, если хотите, комментарий. Советуйте меня друзьям. Goodbye.